Друзья мои, привет всем! Рад приветствовать вас на своем YouTube-канале. Еще недели 3 назад, как только пришли морозы, на своем Rio X-Line столкнулся с такой проблемой, как стук в подвеске. На лежачих полицейских, на кочках каких-то, когда проезжаю, у меня пум, такой глухой стук в районе правого переднего колеса. Я понять не мог, что такое. Думаю, не знаю, амортизатору хана пришла, не знаю еще что. Амортизатор вроде, капот открою, машину покачаю, вроде все нормально, все посмотрел, все целое. Опять еду, опять стук. Долго думал, что это такое. И вспомнил, что еще года 3 назад я вам рассказывал, на YouTube выкладывал видео о шуме в передней подвеске. Если это видео не видели, рекомендую его по подсказочке перейти посмотреть. В общем, там в видео я рассказывал, что у меня появился также вот стук, шум. И выяснилось, что это подкрылок задевает об пружину. Подкрылки ставил мне тогда дилер, и я как раз собирался на ТО ехать, приехал к дилеру, показал, они просто подкрылок ножом подрезали, и стук пропал. И 3 года все было нормально. Кстати, за эти 3 года многие мне писали, что у них точно такая же проблема была. Вот в комментарии там можете почитать, что у них также подкрылок задевал. И на Rio 4 Sedan, и на X-Line, и на Hyundai Solaris 2. Многие сталкивались с такой проблемой. Я думаю, блин, а может опять это у меня подкрылок задевает? Полез смотреть, и смотрите, что я увидел. Хоба! И опять подкрылок начал задевать пружину. Смотрите, вот здесь аж как натерло, аж вот до металла дошло. Сама пружина черной краской покрашена, а вот здесь уже металл видно. То есть получается, когда пружина сжимается, она вот от подкрылок вот в этом месте задевает, и происходит такой глухой стук. Тут подкрылок, получается, ударяется. И происходит стук. Знаете, что странно? Что 3 года ездил, проблемы не было. И вот опять она вылезла. То есть сейчас надо будет машину на домкрат поднять и немного вот здесь подкрылок подрезать. И вся проблема, по идее, уйдет. Ну вот, видно, да, как пружину уже натерла. А еще многие мне писали, что у них звонкий стук, как будто металл об металл стучит. Ну, я сразу же говорил, проверь защиту, и действительно проблема была в защите, то есть защита стучала. Кто-то просто ее подтягивал, кто-то резинки подкладывал, то есть бывает, что еще и защита шумит. Так что если у вас стук звонкий, проверяйте именно защиту. Знаете, что интересно, что левый подкрылок не задевает пружину, с ним все в порядке, а вот правый задевал, потом подрезали, 3 года не задевал и опять начал задевать. Так что проверяйте, возможно, у вас также просто подкрылок задевает, поэтому стук есть, если он у вас есть, конечно. И напишите в комментариях, с какими проблемами вы сталкивались именно в подвеске и как решали. Может быть, у вас тоже есть какая-то интересная информация. А если этот ролик был вам интересен и полезен, как обычно, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео, а впереди их будет еще очень много. На этом сегодня у меня все. Всем удачи на дорогах. Пока-пока.